Здорово, с вами бронетарист, больше выпусти. Знаете, что мы делаем? Вы слышите, как я играю в стук? О, я. Провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пора, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: эй. Опять не усну, и опять слез грохот колес не послышится снова. Прощай. Но странный стук зовет дорогу. Вот так. Всем пока.